дать. 우리에게 예수 그리스도를 보내주심 감사드립니다. Благодарим за то, что Ты послал на землю Иисуса Христа. 주님의 십자가 사건으로 우리를 온전하게 구원하신 것 감사드립니다. Благодарим за то, что через Голгофский крест Ты дал нам совершенное спасение. 주 예수를 전하는 전도자 인생 되도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы были благовестником, который будет провозглашать об Иисусе Христе. 오늘 예배를 통해 말씀의 은혜 누리기를 소원합니다. Мы желаем через Слово Сим получить благодать Божью. 우리 성도님들께 성령의 충만함을 주시고 은혜로 가득 채워 주옵소서. Наполни каждого из нас силой Святого Духа и Твоей благодатью. 하나님께 귀한 예물 올려드립니다. Мы приносим Тебе наши драгоценные приношения. 기뻐 받아주시며 하나님의 나라의 일을 위하여 사용해 주옵소서. Прими их с радостью и используй для решения пределов Царства Небесного. 예수님 이름으로 Именем 기도드렸습니다. Иисуса Христа молюсь. 아멘. 고린도전서 8장 4절에서 13절 보시겠습니다. 1 Коринфянам, 8 глава, с 4 по 13 стих. Это вам немножко не жарко? Может, чуть-чуть дверь открыть? 전도사, 우리 너무 더워요. 네. 고린도전서 8장 4절에서 1 13절. Коринфянам, 8 глава, с 4 по 13 стих. Это Новый Завет, страница номер... Первая Коринфянам, 8 глава, с 4 по 13 стих, страница 210. Это Новый Завет. 네, 우리 한 목소리로 함께 보겠습니다. Все вместе прочитаем. 그러므로 우상의 제물을 먹는 일에 대하여는 우리가 우상은 세상에 아무것도 아니며 또한 하나님은 한 분밖에 없는 줄 아노라. 비록 하늘에나 땅에나 신이라 불리는 자가 있어 많은 신과 많은 주가 있으나 그러나 우리에게는 한 하나님 곧 아버지가 계시니 만물이 그에게서 났고 우리도 그를 위하여 있고 또한 한 주 예수 그리스도께서 계시니 만물이 그로 말미암고 우리도 그로 말미암아 있느니라. 그러나 이 지식은 모든 사람에게 있는 것은 아니므로 어떤 이들은 지금까지 우상에 대한 습관이 있어 우상의 제물로 알고 먹는 고로 그들의 양심이 약하여지고 더러워지느니라. 음식은 우리를 하나님 앞에 내세우지 못하나니 우리가 먹지 않는다고 해서 더 못 사는 것도 아니고 먹는다고 해서 더 잘 사는 것도 아니니라. 그런즉 너희의 자유가 믿음이 약한 자들에게 걸려 넘어지게 하는 것이 되지 않도록 조심하라. 지식 있는 내가 우상의 집에 앉아 먹는 것을 누구든지 보면 그 믿음이 약한 자들의 양심이 담력을 얻어 우상의 제물을 먹게 되지 않겠느냐. 그러면 내 지식으로 그 믿음이 약한 자가 멸망하라니 그는 그리스도께서 위하여 죽으신 형제라. 이같이 너희가 형제에게 죄를 지어 그 약한 양심을 상하게 하는 것이 곧 그리스도에게 죄를 짓는 것이니라. 그러므로 만일 음식이 내 형제를 실족하게 한다면 나는 영원히 고기를 먹지 아니하여 내 형제를 실족하지 않게 하리라. 아멘. 길었습니다. Да, длинное Писание. 우리는 살리는 자들이 되어야 합니다. Мы должны быть теми, кто спасает людей. 그래서 우리 지난주에는 말을 조심하자 이런 이야기를 И на 드렸죠. прошлой неделе слушали слово. Мы должны быть очень осторожны в словах. Это 불신 전도사, 우리 너무 더워요. 전사님? 우리 예, 너무, 껐어요. 네, 너무 껐어요. 더워요. 네. 지난주에는 우리 불신앙의 말 하선 안 된다라는 말씀을 나눴죠. На прошлой неделе мы говорили, что нельзя говорить слова неверия. 불신앙 대신에 우리의 입술에는 항상 예수 그리스도의 언약이 있어야 된다 말씀드렸습니다. Вместо неверия на устах у нас всегда должны быть слова об Иисусе Христе. 오늘은 조금 우리의 삶에 대한 이야기입니다. Сегодня слово относится к нашей жизни, образу нашей жизни. 우리의 삶이 다른 사람을 실족하게 해서는 안 된다는 거죠. Наша жизнь, то есть наши поступки, не должны являться соблазном для других людей. 근데 오늘 이 말씀을 나누기 전에 제가 여러분들에게 아주 중요한 질문을 한 가지 해보겠습니다. Прежде чем говорить Слово Божие, я хочу задать вам важный вопрос. 우리는 어떻게 구원받습니까, 여러분들? Как мы получили спасение? 자, 여러분들이 죄를 짓지 않고 산다. 구원 받겠습니까? Например, если мы живем на этой земле и не грешим, можем ли мы получить спасение? 죄를 안 짓고 살아요. 여러분들이 죄를 안 짓고
전혀 죄를 안 짓고 산다고 칩시다. 그 여러분들 구원 받겠습니까? Предположим, что вы живете в этом миру и совсем не грешите. Получите спасение или нет? 예입니까 아닙니까? Да или нет? 왜 아니죠? Почему нет? 맞습니다. 구원은 죄 안 짓는다고 받는 게 아니라 예수를 믿어야 구원받는 거예요. Правильно. Человек получает спасение не по делам, а получает спасение по вере в Иисуса. 구원을 정확히 다른 말로 바꾸자면 하나님을 만나는 것을 구원이라고 합니다. Если другими словами сказать, спасение – это есть встреча с Богом. 그런데 죄를 짓지 않으면 하나님 만날 수 있다? 그건 절대 아닙니다. Но, предположим, человек живет на этой земле и не грешит. Является ли это критерием спасения? Нет. 우리가 죄를 짓지 않음으로 하나님 만날 수 있다면 주님이 이 땅에 오실 필요가 없죠. Если бы, например, мы не грешили и жили на этой земле, и получили бы спасение, тогда не нужно было бы явиться на эту землю Христу. 더 중요한 건 요한복음 14장 6절에 예수님만이 길 되시기 때문에 예수님 통하지 않고는 하나님 만날 수 없다 이렇게 돼 있어요. Иоанна 14,6 говорится, что Иисус есть путь, истина и жизнь. И никто не приходит к Отцу, как только через Иисуса. Нужно встретиться со Христом, чтобы человек встретился с Богом. 그럼 두 번째. 여러분들이 사단으로부터 해방됐다. 구원 받을 수 있습니까? Например, спрашиваю, если вы получили свободу от плена сатаны, можете ли получить спасение? 성경은 우리가 하나님 잃어버린 뒤로 사단에게 사로잡혔다 이렇게 말씀하시잖아요. Ведь Библия говорит, что человек потерял связь с Богом и стал находиться в плену сатаны после грехопадения. 그러면 사단으로부터 해방됐다. 그럼 우린 구원 받은 겁니까? Например, вы получили каким-то образом свободу от сатаны. Значит, вы получили спасение или нет? 예입니까? Да 아닙니까? или нет? 맞습니까? 정답은 사탄에게 해방됐다고 구원이 아닙니다. Значит, правильный ответ. Даже если вы получили свободу от плена сатаны, это не значит, что вы получили спасение. 여러분 성경에 보면요 아주 좋은 예가 하나 있어요. В Библии есть очень хороший пример. 귀신 들린 사람이 있었어요. Был человек, одержимый бесом. 근데 누가 와서 귀신을 쫓아줬어. Но кто-то пришел и этого беса изгнал из него. 그래서 귀신이 나간 겁니다. И вот бес покинул этого человека. 근데 이 귀신이 돌아다니다가 어디 갈 곳이 없는 거예요. Ну вот после того, как беса изгнали, то есть из души человека, он стал гулять по всему пространству и не нашел дома, где 그래서 приземлиться. 쫓겨난 집으로 다시 와본 거예요. И снова пришел в тот дом, откуда его выгнали. 그랬더니 성경이 뭐라 돼 있냐면 깨끗하게 소재되어 있고 청소되어 있고 비어 있었다 이렇게 돼 있어요. Но что в Библии сказано? И пришел бес и увидел тот дом чистым, убранным и свободным. 그래가지고 이 귀신이요 다른 7 귀신을 더 데리고 들어왔다 이렇게 돼 있어요. И что сказано? И привел бес еще 7 бесов с собой и вошли в этот дом. 그래서 이 사람의 나중이 더 심해졌다. 성경에 보면 이렇게 나와 И в 있습니다. Библии сказано, и стало тому человеку хуже, чем было до. 사단 귀신으로부터 해방됐다고 해서 구원이 아니에요, 여러분. Если человек даже получил свободу от плена сатаны, это не значит, что он получил спасение. 그 성경에서 제일 중요한 한 단어가 뭐였냐면 그 집이 비어 있었다는 거예요. Вот в этой притче что было самым главным? То, что дом был чистым и не занятым, свободным. 즉 하나님이 주 예수 그리스도께서 성령으로 우리 인생에 임하셔서 우리와 함께 해주시는 것이 구원이지 사단으로부터 해방되는 게 구원이 아니라는 거예요. Спасение – это то, что Иисус пришел к нам силой Святого Духа. Но спасение не является критерием, что человек получил свободу от плена сатаны. 그래서 사람들이 구원받지 못하는 이유는 죄도 아니고 사단도 아닙니다. Человек не может получить спасение не из-за греха, не из-за сатаны. 그 인생에 하나님이 계시지 않기 때문에 구원 못 받는 거예요. Человек не может получить спасение, потому что в его жизни нету Бога. 그래서 구원이라고 하는 것은 하나님을 만나는 것이 구원인 것입니다. Поэтому спасение означает встреча человека с Богом. 근데 분명히 하나님을 만나는 데 있어서
죄와 사단이 걸림돌인 것은 분명해요. Но, конечно, чтобы человеку встретиться с Богом, на пути есть препятствия. Это грех, это сатана. 그래서 왜냐하면 죄 때문에 하나님 잃어버린 것이고 Почему? Потому что из-за греха потеряли связь с Богом. 하나님 잃어버린 결과로 사단에게 붙잡힌 것이기 И 때문에 результатом этого человек стал находиться в плену сатаны. 그래서 죄 문제를 해결하신 예수를 통해서만 하나님께 갈 수 있는 것이고요. Поэтому только через веру в Иисуса мы можем идти к Богу, который решил проблему греха. 사단을 꺾으신 예수 그리스도를 통해서만 하나님을 만날 수 있는 것입니다. Мы можем встретиться с Богом через веру в Иисуса, который победил сатану. 그래서 우리는 이 예수를 모든 사람들에게 전해 주어야 하는 И 것입니다. именно поэтому мы и должны всем людям рассказать об Иисусе Христе. 그래서 2주 전에는 우리 형제를 70번씩 7번이라도 용서하자. 2 недели тому назад говорили о том, что нужно даже в день, если человек придет и попросит у вас прощения 7 раз, нужно его простить. 그러므로 예수를 발견해서 구원 얻도록. Для того, чтобы он увидел, то есть через нас Иисуса, и получил спасение. 또 지난주에는 우리가 불신앙의 말 하지 말자는 겁니다. На прошлой неделе мы говорили, что не надо говорить слова неверия. 늘 예수를 들려줌으로 우리 형제 자매들을 살리자는 겁니다. Через благую весть об Иисусе мы должны спасти наших родных и окружение. 이제 오늘은 우리의 삶. Но сегодня мы говорим о нашей жизни, о образе нашей жизни. 제가 질문을 한 번 더 해보겠습니다. Я хочу задать вам вопрос. 제가 복음을 정확히 깨닫기 전에는요, 술을 엄청 좋아했어요. До того, как я познал благую весть, я очень любил выпивать. 진짜 맨날 마시고 살았어요. Каждый день выпивал. 예수 믿고 난 다음에는 안 마십니다. После веры в Иисуса не пью. 근데 여러분 제가 한번 질문해 볼게요. Но я хочу спросить, 만약에 если вдруг, 제가 마음이 너무 힘들어가지고 например, душевное потрясение, 요 앞에 있는 또봉이 통닭에 가서 например, пошел вот здесь в какую-нибудь забегаловку 술을 한 잔 했는데 и выпил рюмочку. 그 여러분들이 지나가다가 제가 술 마시는 것을 보셨다. И, например, вдруг проходили вы, кто-то, и увидели, что я выпиваю. 그 여러분들은 저를 이해하고 용서해 주시겠습니까? Вы меня поймете и простите? 감사하네요. Большое спасибо. 마음 놓고 한 잔 해도 되겠네. Да, теперь я могу действительно пропустить рюмочку спокойно. 여러분 사람이 술 한 잔 했다고 해서 그게 뭐 죄가 되지 않고 그것 때문에 구원에서 탈락하는 법은 없습니다. Нету такого закона, что человек выпил, и это значит какой-то большой грех, выпил и потерял спасение. 성경도요. 술 취하지 말라고 하셨지 술을 마시지 말라고는 안 В 하셨어요. Библии сказано: не упивайся вином. Но 근데- там нигде не сказано, что нельзя его пить. 주님도 포도주를 드셨고요. И Господь тоже пил виноградное вино. 여기 계신 여러분들은 이제 저를 다 용서해 주신다고 했지만 Конечно, все присутствующие здесь сказали, что поймут меня, если увидят таким образом, или же простят. 그런데 만에 하나 우리 애정교회 성도님들 가운데 어떻게 목사가 술을 마셔 하는 사람이 있을 수 있잖아요. Но среди большого количества верующих нашей церкви может кто-то сказать: да как пастырь может выпивать? 술을 먹는 것이 죄도 아니고 술 먹는 것 때문에 구원에서 탈락하는 것도 아니지만 그 한 사람 때문에 저는 술을 마시지 않겠습니다. Конечно, нету такого закона, что из-за пристрастия к алкоголю теряется спасение, но из-за одного человека, чтобы для него не было это соблазном, я не буду пить. 우리는요 예수 그리스도를 통해서 완전한 구원 속으로 이미 들어왔어요. Через веру в Иисуса мы вошли в совершенное спасение. 이제는요 우리는 죄 때문에 하나님 앞에 심판받고 저 지옥으로 던져질 수 없는 사람들이 된 겁니다. Мы стали людьми, которые из-за греха уже не будут осуждены перед Богом, потому что на нас кровь Иисуса.
하나님이 진짜 복음으로 우리를 완전히 자유케 하신 거예요. Ведь Бог благой вестью, Он дал нам совершенную свободу. 그러면 그렇다고 해서 내가 막 술 먹고 막 죄를 범하고 해도 되냐? 그것은 아니라는 겁니다. Но если, например, мы получили совершенную свободу и можем вести хаотичный, беспорядочный образ жизни, выпивать, и это не так. 저는 그런 말들 가끔 들었거든요. Я иногда слышал такие слова. 야, 우리 구원 받았으니까 한잔 해도 돼. 뭐 이런 거 있잖아요. Как верующие говорят, мы получили спасение, можно, значит, и выпить. 아, 우리 자유한 거야. 우리는 이제 누리는 거야. 막 이런 이야기들 들어본 적이 있거든요. Я очень много слышал слов, когда верующие говорят, я уже свободен, простите, 네, я уже свободен, я могу жить, как я хочу. 성경을 보면 우리는 자유케 된 것이 확실합니다. Да, в Библии говорится точно, что мы свободны во Иисусе. 우리는 분명히 구원받은 것이 확실합니다. Мы уверены в том, что получили спасение. 뭐 술 한잔 해도 구원에서 탈락하지 않습니다. Но даже если мы, предположим, выпили, это не влияет на спасение. 하지만 그것 때문에 또 다른 형제가 낙심하고 실족한다면 우리는 술 마시지 않을 수 있는 사람들이 돼야 된다는 거예요. Но если, например, из-за того, что мы выпили, это является соблазном для других людей, значит, мы должны себя воздерживать от этих привычек. 그래서요, 이 복음 안에는 분명히 하나님 주신 자유가 있어요. Конечно, внутри благой вести, несомненно, есть свобода, данная Богом. 그리고 때로는 우리가 연약한 사람들을 용납하고 이해해 줄 수도 있어야 되겠습니다. И мы должны понимать слабых и немощных людей. 하지만 더 중요한 것은 복음 때문에 또 다른 형제 때문에 절제할 수도 있어야 된다는 거예요. Но и третье, самое важное, из-за благой вести, из-за других людей мы должны себя воздерживать, контролировать. 오늘 바울은 말합니다. Сегодня Павел говорит, 아니 우상 숭배에 쓰였던 음식들이 있잖아요. есть же вот, когда человек неверующий приносит еду на поминки для идолов. 예를 들자면 우리 한국에서는 제사상 이런 걸 차리거든요, 사람들이. Вот в Корее тоже есть вот такой стол поминальный. 근데 이 제사상에는 과일을 올리는데 그냥 올리지 않고 과일이 이렇게 동그란데 그 위에를 착 잘라가지고 올려요. Вы, наверное, видели, да, что у корейцев они приносят на этот стол фрукты, но не просто приносят фрукты, а вот специально есть такая посуда, и они отрезают шляпу, и это означает поминальное. 저는 어렸을 때 집에 항상 그런 과일들이 있었어요. 이렇게 바구니 안에 위를 탁 잘라놓은 과일들이 많이 있었어요. 집에 항상. Раньше, когда пастырь был молодым, у них дома всегда были такие фрукты, у которых обрезан верх. 근데 오늘 고린도 교회에서는요. 그런 음식들을 먹어도 되냐라는 질문을 바울에게 한 겁니다. Но сегодня в Каринской церкви верующие спрашивают Павла, можно ли верующему есть такую пищу? 그때 바울이 한 말이에요. Но что говорит Павел? 이제 우리는 복음 안에서 하나님이 완전한 구원 주셨기 때문에 먹어도 된다 이렇게 말했어요. Мы в Иисусе Христе получили совершенное спасение и свободу. И мы можем вкусить этот плод идоложертвенный. 음식은 음식일 뿐 문제되지 않는다는 거예요. Ну, то есть, фактически получается, что для верующего не проблема, что он ест. 그게 뭐냐? 바로 자유. Вот это и есть свобода. 우린 자유케 된 것입니다. Мы получили совершенную свободу. 또한 우상에게 드린 제물을 먹는 형제들을 이해하라 이렇게 말합니다. Но и также Павел говорит, что мы должны понять братьев и сестер, которые кушают вот эту идоложертвенную пищу. 그래서 용납도 하고 이해도 하는 것입니다. Мы должны их понять и принять. 그래서 복음 안에는 자유도 있고 용납도 있는 것입니다. Внутри благой вести есть и свобода, и понимание. 근데 마지막 가장 중요한 거 말이에요. Но третье, самое важное. 하지만 내가 우상에게 드린 음식을 먹는 것을 다른 사람이 보고 실망한다면 나는 그 음식 먹지 않겠다는 거예요. Но если кто-то увидит, что я вкушаю идоложертвенную пищу, и это станет для него соблазном, я не буду этого делать. 그게 바로 절제.
это и есть воздержание. 그래서 여러분 복음 안에는 자유도 있지만 절제도 있습니다. Внутри благой вести есть и свобода, и воздержание. 이거는요 율법을 잘 지키자는 말이 아닙니다. Я не говорю о том, что мы должны соблюдать закон. 이 모든 것의 이유는 다른 것 아닙니다. В этом нет других причин. 또 다른 형제 혹은 자매가 낙심하지 않도록 복음 안에서 힘을 얻고 승리하도록 때로는 나의 삶도 절제할 수 있어야 된다는 겁니다. Это дано нам для того, чтобы другие люди, глядя на нас, через благую весть обрели силу. Поэтому мы должны наслаждаться и свободой, и должны уметь себя воздерживать. 그래서 저는 또봉이 통닭 안 갑니다. Поэтому я не хожу вот в эту столовую, где готовят курицу, да? 이 앞에 통닭하고 그 맥주 파는 데 있거든요. 안 갑니다. Потому что там, где курица, вот это чекин, там всегда есть и пиво. 그거 뭐 맥주 한 잔 먹는다고 제가 뭐 지옥 가는 것도 아니고. Конечно, из-за бутылочки пива я не пойду в ад. 하지만 술을 마시는 저의 모습이 또 다른 성도님들에게 걸림돌이 될 수 있기 때문에 저는 술을 입에 대지 않습니다. Но я не выпиваю, я себя воздерживаю. Почему? Если кто-то увидит, это станет соблазном для другого верующего. 왜요? 그 형제와 그 자매가 저 때문에 낙심해서 교회 떠나면 안 되잖아요. Почему? Потому что, глядя на мой образ, вдруг эти люди разочаруются и покинут стены церкви. 살리는 자의 축복을 누리기 위해서 때로는 절제할 수 있는 삶이 되어야 된다는 Для 것입니다. того, чтобы мы могли спасти других людей, нам нужно в жизни иметь воздержание. 그런데요, 솔직히 말하면 예수 그리스도를 발견하고 하나님의 자녀되고 보니까요. 옛날에는 술 먹는 게 즐거움이었는데 이제는 술 먹는 게 더 이상 저에게 즐거움이 아니더라고요. Когда я уверовал в Иисуса, получил спасение, стал чадом Божьим, раньше я выпивал, это меня поднимало настроение. А сейчас это не поднимает такого настроения. 옛날에는 제가 술에 막 의지하며 살았거든요. Почему? Потому что раньше выпивка это было как часть моей жизни, да. 그거 마시지 않으면 안 되는 인생. Жизнь, без которой невозможно было представить вот этот, то есть без алкоголя невозможно представить жизнь. 근데 예수 안에 있는 구원이 무엇인지 발견이 되고 Но после того, как я узнал, что есть спасение во Иисусе Христе, 현장에서 복음 전할 때 복음을 듣고 살아나는 사람들을 만나면서 제 안에는 다른 기쁨이 생긴 거예요. когда я увидел, что проповедуя, многие люди уверовали в Иисуса, получили спасение, внутри меня появилась иная радость. 그 옛날에는 내가 목사니까 마시면 안 돼 이러면서 꾹 참았거든요. 술 마시면 안 돼 이러면서 참았거든요. 옛날에는. Раньше я себя изнурял, да, мучил. Раз я пастырь, я не могу выпивать, надо терпеть. 근데 복음이 저에게 참된 기쁨 되고 나니까 이제는 그냥 참는 게 아니라 이거를 제가 더 이상 마시지 않아도 되게 되더라고요. Но так как благая весть стала для меня истинной свободой, теперь мне уже не надо себя истязать, у меня нет причин выпивать. 그 옛날에는 다른 사람이 실족할까 봐 마시면 안 돼 했었거든요. Раньше я всегда держал себя в напряжении. А что, если вдруг кто-то увидит? Это станет соблазном. 근데 이제는 술 생각 자체가 사라져 버렸어요. Но сейчас у меня даже мысли о выпивании пропали. 복음 안에서 행복하니까. Почему? Потому что я очень счастлив внутри благой вести. 이 자리에 계신 우리 귀한 성도님들 예수 안에 있는 구원의 참 기쁨 누리시기 바랍니다. Я желаю, чтобы мы имели истинную свободу во Иисусе Христе. 그리고 여러분들의 삶이 절제 속에서 다른 사람을 살리는 삶 되시기 바랍니다. И желаю, чтобы мы имели чувство воздержания для того, чтобы, глядя на нас, другие люди получили спасение. 3주간 살리는 자에 대한 메시지 주셨어요. В течение 3 недель мы говорили о том, что мы должны быть теми, кто спасает людей. 첫 번째는 용서. Первое – это прощение. 왜냐? 많은 사람들이 흑암의 역사 속에 무너지고 있음을 이해해야 된다 하셨어요. Почему? Потому что мы должны понять, что эти люди живут такой жизнью, потому что находятся в плену сатаны. 그래서 그들의 연약함을 용서하고 이해하고 복음으로 살려야 된다.
Мы должны понять их слабость, понять их немощь и спасти их благой вести. 두 번째는 말. И второе – это слова. 불신앙의 말이 아닌 믿음의 말. Мы не должны говорить слова неверия, а должны говорить слова веры. 남을 저주하고 욕하는 말이 아닌 살리는 말. Мы не должны кого-то ругать или проклинать, мы должны их спасти. 좋은 말이 아닌 살리는 말. То есть это не просто позитивные слова, а слова, которые оживляют душу и жизнь человека. 이게 무슨 말이냐면요. 저 어렸을 때 항상 듣던 말이 뭐냐면 공부 열심히 해서 성공하면 돼. 이 말을 제일 많이 들었어요. Я в детстве все время слышал слова «надо учиться, быть образованным и успешным». 근데 공부 열심히 하고 돈 많이 벌어서 성공하는 것으로는 사람이 살 수 없습니다. Но человек не может жить, то есть иметь чувство удовлетворения только тем, что он образован, тем, что он успешен и богат. 맞는 말이고 좋은 말이지만 사람을 살리는 말은 아닌 거예요. Конечно, это слова позитива, это правильные слова, но это не дает спасения. 그래서 좋은 말이 아니라 복음의 말, 생명의 말을 전해줘야 되는 것입니다. Поэтому мы должны людям говорить не просто позитивные слова, а слова благой вести. 오늘 마지막으로 절제의 삶. И сегодня последнее – это воздержание. 다른 사람이 낙심하지 않도록 그 사람들을 살릴 수 있도록. Мы должны спасти наше окружение, и поэтому должны иметь воздержание. 요 세 가지를 꼭 기억하시고 Запомните вот эти три момента. 누구든 살리는 전도자 인생 되시기 바랍니다. И я желаю, чтобы мы были благовестниками, которые смогут спасти любого человека. 우리 옆에 있는 분과 한번 인사합시다. Поприветствуем. 살리는 자가 됩시다. Будем теми, кто спасает. Будем теми, кто спасает. 한 가지 꼭 부탁드리겠습니다. Я хочу попросить вас, 2026년도 여러분들 현장 전도의 해로 만드십시오. пусть 26-й год начнется в вашей жизни стартом проповедования. 주변에 있는 친구들을 놓고 기도하고 가족들을 놓고 기도하고 그들을 찾아가서 복음 전하는 한 해로 만들어 보십시오. Сделайте этот год жизнью благовестника. Молитесь за своих родных, за свое окружение, за свои семьи и проповедуйте им. 하나님은 전도자 인생을 기뻐하시고 전도자를 축복하십니다. Бог благословляет жизнь благовестника, и его это радует. 여러분들 개인, 가정, 후대, 산업이 축복받는 방법은 뭐냐? 하나님의 소원을 따라가는 거예요. Какой способ получить благословение в нашей жизни, в нашем бизнесе, в наших семьях? Это следовать за желанием Бога. 그래서 2026년도 진짜 살리는 자 축복 누리시기 Я 바랍니다. желаю, чтобы в 2026 году мы были теми, кто сможет спасти все наше окружение. 제가 한번 기도하고 말씀 마치겠습니다. Я помолюсь. 사랑의 하나님 은혜 감사합니다. Любящий Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 70번씩 7번이라도 용서하는 자가 되게 하옵소서. Благослови, чтобы мы 7 раз в дней могли простить человека. 악한 말, 좋은 말이 아닌 살리는 말을 우리의 입술에 담게 하옵소서. Благослови, чтобы наши уста говорили не только позитив, а говорили слова благой вести, которые способны спасти жизнь человека. 절제의 삶을 통하여 내 주변에 있는 사람들을 살리게 하옵소서. Благослови, чтобы мы имели в нашей жизни воздержание для того, чтобы спасти все наше окружение. 2026년도 우리 러시아권 현장 살릴 전도의 팀이 일어나게 하옵소서. Благослови, чтобы в 2026 году у нас поднялась команда проповедников, которые спасут народы. 내 주변에 있는 영혼들을 마음에 담고 기도하며 찾아가며 복음 주어 살릴 수 있도록 축복해 주옵소서. Благослови, чтобы мы молились за наше окружение, для того, чтобы мы встретились с ними и передали благую весть. 이제는 우리 주 예수 그리스도의 은혜와
А сейчас благодать Господа нашего Иисуса Христа 하나님의 크신 и 사랑과 бесконечная любовь Бога Отца нашего, 성령의 내주 인도하심이 общение и водительство Святого Духа 살리는 자의 축복 누리기를 원하는 모든 성도님들 머리 위에 над народом Божьим, который желает спасти свое окружение, 그 가정 후대 산업 위에 над нашими семьями, бизнесом, потомками и местами работ, 이제로부터 영원까지 항상 함께 계실지어다. пребудут отныне и во веки веков. 아멘. Аминь. 감사합니다. 예배 마쳤습니다.